Всем привет, с вами Аарон, и сегодня я расскажу про своем коте. Ну, обычный кот. Давай, иди сюда. Что ты хочешь с этим газоном сделать? Признавайся. И обосрать. Как он узнал? Как он узнал? Бежим! Ходи сюда. Ну, сюда. Покажись всем. Где ты сидишь? Где ты? Где ты? Давай. Ваня, тихо. Тихо. Ну, спокойно. Пока что. Ну, на этом, пожалуй, все. Не забываем подписываться на канал и ставить пальцы вверх. Всем удачи, всем пока.